Это интересная игра, мне она нравится. Потому что она командная, как бы лучше, чем другие виды спорта. Ну, я так выбрала, я не знаю. Мне подобается командная игра, потому что у меня тут есть друзья. То есть это достаточно хороший спорт, который, скажем так, развивает тело и ум, логику. Потому что во время игры ты должен думать, как сыграть, кому дать пас, что делать, что не делать. Ну почти все команды сильные, мы стараемся у них выигрывать, у нас пока все получается, будем надеяться, что дальше все также будет хорошо. Ну, мы посмотрели, на что нам надо смотреть в будущем, на что надо равняться, нам очень понравилось играть с Киевом, сильная команда и это очень классно, ну то есть есть на что посмотреть. Это для нас первые такие соревнования девочкам первый выезд, им всем интересно, интересно увидеть и другие, других девочек, их уровень, очень сильный у девочек уровень, так как они играют уже более пяти лет, я знаю, занимаются два года уже так профессионально. В общем, есть чему нам учиться. Мы тренируемся, мы намагаемся стать кращими, чтобы потом уже выигрывать. Любой соперник ну, должен его уважать и играть с ну, ним в полную силу, не расслабляться. Мы играем в основном с заданиями, например, без ведения или кидать только дальние. Ну, чтобы улучшить свой навык, ну, не только просто по футболу, а именно какой-то конкретный. Мне очень нравится наш тренер, потому что она хорошая, и она нас научить и кричать на нас.